Олександр Анатолійович, вітаю вас у новому 2017 році, але, гадаю, що варто зазирнути і згадати рік, який пройшов 2016, -й. які акценти були розставлені у минулому році. Якщо підводити итоги результатів роботи отряду охорони за 2016 год. Ну, год ми працювали без существенных хіщений. в цеховой территории комбината ГОКа. Но в конце года, ноябрь-декабрь, у нас пошел рост хищений напольного электрооборудования с ЖД путей. Значит, в ноябре-декабре на станции обменной было два хищения реверсирных релей трансформаторов со стрелочных переводов. По фактам этого хищения мобильной группой было задержано три человека. Сены были переданы в руки правоохранительных органов. Ну и по факту ведется досудебное расследование. Потом, значит, 10-12 у нас было хищение на станции Грушевской тоже напольного электрооборудования со стрелочных переводов. По результатам этого, по указанию зампредседателя по режиму и безопасности в декабре месяце была организована комиссия в составе представителей отряда охраны цеха связи и работников ЖДЦ по проверке состояния этого оборудования на станциях промежуточная, грушевская, фабричная и обменная. По результатам обследования было составлено два акта и приказ по комбинату об усилении сохранности напольного оборудования на ЖД путях. В настоящее время, согласно этого приказа, работниками ЖДЦ ведется укрепление запорных устройств, ящиков, трансформаторов и электроприводов стрелочных переводов. Также уже в новом году, 18.01, с депо железнодорожного цеха представителями службы экономической безопасности и управления безопасностью СИЧП «Явар» был задержан монтер путей, который пытался похитить с территории депо поверхностные строения ЖД путей это костыли, подкладки где-то в количестве 200 килограмм с помощью вывоза личного автомобиля. Этот работник был в тот же день уволен с предприятия. По этому вопросу тоже ведется сейчас расследование по самому депо, потому что эти комплектующие должны были стоять на учете у службы путей железнодорожного цеха и вестись их учет, ну и ТР цеха, то есть службой путей там еще есть вопросы к инженерно-техническому персоналу предприятия, да, да, цеха. Ну, за Новый год и за Рождество, за крещение хищений по комбинату не было. То есть отряд охраны работал по усиленному варианту, мобильные группы занимались охраной территории, коммуникаций и оборудованием по Предприятю. Ну, а там, де стоять пости на цехах стілками отряду охорони. Ну, відповідно, похищені вроді би нету. Новий рік вніс якийсь координати нові у роботу охорони вашої структури. Знову року отряд охорони працює в тому ж режимі. То есть мы согласно дислокации постов охраняем 20 объектов. Со стрелками проводятся постоянно инструктажи о бдительном внесении службы на объектах. Мобильные группы, естественно, фронт работы у них остался тот же, маршруты те же. Ну, в связи с погодными условиями, естественно, не везде мы можем сейчас добраться до тех коммуникаций, которые находятся за чертой города и в отдаленных районах. Но это, с одной стороны, нам помогает, потому что нет ни проездов, ни заездов из-за снежных заносов или, скажем так, нет дороги, как проехать туда. Ну а, в принципе, так рассчитываем, что этот год пройдет лучше, чем прошлый. То есть нацелен персонал отряда на недопущение хищений с комбината. Но это зависит не только от работников службы охраны и службы безопасности, но и, естественно, от работников всех цехов комбината, которые должны не воровать у себя, а работать, скажем, на благо своего предприятия. Еще хочу сделать акцент на том, что за прошлый год было много случаев попытки хищения, но также хищения кабельной продукции, которая стоит на учете балансе цеха связи. То есть это тоже бич комбината. В декабре месяце было хищение кабеля связи в районе улице Киевской возле ВГСЧ около 100 метров. Но мобильная группа тогда сработала оперативно. Где-то около 50 метров они нашли уже в посадке. А остальной, конечно, ушел на сторону. Ну, по этому вопросу тоже мы плотно работаем с цехом связи. Они стараются все участки, которые отдаленный, поставить под сигнализацию, то есть мы работаем с диспетчерами цеха связи. В случае сработки сигнализации они немедленно нам сообщают дежурную часть, а мы через мобильные группы стараемся отреагировать на сработку сигнализации. Такого раньше не было? Не было. Это ну, началось года два назад, когда Началась телекома, кабеля связи уходили, очень много их ушло. Ну, мы стараемся свои, конечно, ТМЦ свое сохранить по мере ну, возможности. И как оперативно отреагирует диспетчера цеха связи, так и сработают наши мобильные группы. Олександр Анатольович, а як у сучасних реаліях? Чи повинні повинні ви як керівник виховувати можливо, свій колектив якось іще? Додаткові якісь профілактичні роботи повинні ви проводити саме з персоналом своїм? Ну, да, у нас в кінці року, в кінці декабря, були проведені заняття, збирання з дежурними змінами. Це у нас 4 дежурні сміни, де изучаются нормативные документы, касающиеся организации сохранности и охраны и ТМЦ на комбинате. Проводятся дополнительные инструктажи как по технике безопасности, так и по пожарной безопасности, так и по личной безопасности. То есть мы встречаемся с ними каждый месяц и проводим занятия, которые необходимы для скажем так, усиление морально-делового климата в коллективе. А уже у вас особливый контингент? Ну, у нас, в принципе, сейчас как таковой текучки по отряду охраны нету. У нас даже нету ни комплекта. В основном работают ну, 50 на 50. 50% где-то людей это бывшие работники комбината как пенсионеры, так и люди, которые по состоянию здоровья не могут выполнять обязанности в других цехах, так и люди со стороны. Значит, могу сказать, что в коллективе отряда охраны находится 33 женщины. Это, почти, это не почти, это целый, целая дежурная смена. Вот из четырех смен, одна смена это составляют женщины. То есть гендерну політику ми виконуємо в цьому питанні. Ну і гадаю, що обов'язки вони виконують як і чоловіки, гідно. Могу сказати, що основна частина жінок можуть в деяких вопросах по охране дати фору деяким лицам чоловічого пола.